Баллада о напускной беспечности. Город, над городом небо, в небе не видно низги, крошки разбросаны лево, в звездной полно мелюзги. Что говорить о парсеках, если вблизи не видать? Ни в парке старой беседки, ни меж домов провода, только на ощупь сквозь мысли, к чувствам, к желаниям, к словам. Город как будто умылся. В салочки по головам, ветер не ветер, порывы, нечто легло на ладонь. Мы от реалий в отрыве, не оставляем следов. Может, поэтому трудно встретиться ночью. Молчи, грусть не рассыпана грудьями. Листьев, сугробов журчит легкая светлая оторопь. Город, рассеянность, путь. Рифма возникла, рифма вонзается штопором. Что ж, и без звезд как-нибудь. Собственно, просто прогулка. Поиски слова, сюрприз, шаг отражается гулко. Шаг отражается гулко от темноты, как на бис. Звезды, пробившись сквозь вечность, все же зажгутся к утру. Я не скрываю беспечность, слово одно не сотру.